Здороваемся. Как обычно. По-простому или по-сложному, Сань? Как сегодня? По-простому. Всем привет, это трубочист Алекс и просто трубочист Самоделов Павел Витальевич. Всем здравствуйте. Сегодня, как вы могли догадаться по нашему расположению, что мы поменялись местами, сегодня у нас речь пойдет о газовых каминах. Еще один небольшой выпуск, потому что нам прислали комментарии к нашему недавнему выпуску. Выпуск назывался, ссылочка вот где-то он здесь появится, значит, как обслуживать газовые камины и как их монтировать. И вот к этому выпуску один из наших коллег прислал нам комментарий. Это наш коллега Ильяс Басыров. Он работал как раз в фирме в каминной, которая занималась поставками газовых каминов. В них покупали, сами монтировали, да, но, естественно, наш опыт по сравнению с его, это, так сказать, незначительно, и поэтому был сделан комментарий, когда мы сняли видео, то есть, ну, своего рода замечание, что мы некорректно высказались, а по вопросу конструкции, да, нет, по вопросу конструкции самой мы немножко неправильно сказали, да, потому что мы, к сожалению, этого не знали, и, соответственно, как мы просили во всех предыдущих роликах, то есть мы будем ваши комментарии, значит, зачитывать, да, и, так сказать, ссылаясь на вас о том, то есть о чем вообще идет речь, то есть что вы там нам предложили. Да, потому что ну, у всех какие-то ситуации все равно возникают, или кто-то больше с чем-то работает, соответственно, вы эти комментарии давайте нам, мы их будем зачитывать, опубликовывать, делать на их фоне, собственно, какой-то материал, и тогда будет, ну, собственно, польза уже для всех. Когда мы говорили про приточную вентиляцию, про сами дымовые трубы для газовых каминов, и про аксиальные трубы, и форму дымосборника, да, ну вот, соответственно, есть такой комментарий. Отсутствие конусного захода – это конструктив камина. То есть здесь имеется то, что все газовые камины, или многие из них, сделаны без дымосборника. То есть прямой потолок у камина делается. Вот, потому что на его плоской поверхности этого корпуса камина расположены взрывные клапана, которые возможно располагать только на горизонтальных поверхностях. Как правило, на топке с коаксиальным дымоходом есть расчетные таблицы в соответствии с конфигурацией дымохода, что в свою очередь является следствием настройки горелки и картины пламени. Картина пламени имеется в виду высота пламени и то, как оно горит, смотрится именно уже в топливнике самого камина. В случае вертикального дымохода есть ограничение на максимальную высоту ствола, ну, собственно, дымовой трубы как таковой, что связано с необходимостью соблюдения картины пламени, то, что мы видим, собственно, в камине, и невозможностью отрыва пламени от горелки. Это когда происходит эффект гипертяги, когда пламя отрывается от горелки, идет чистый газ из горелки, а пламя, собственно, возникает где-то уже выше. Необходимость приточной вентиляции есть не более чем дань памяти старым нормам, ибо топки с коаксиальным дымоходом по инструкции должны быть герметичны, и особые требования герметичности дымохода, имеется в виду коаксиальный дымоход. Ну, я много на самом деле видел газовых каминов, естественно, и сейчас они тем более есть, с открытыми топками, не герметичными, то есть не закрывающимися дверями. Вот, поэтому это и есть замечание, да, но требование, если есть такое, но, вероятно, на рынок как-то пошел дальше. Нет, здесь просто одно уточнение, в чем здесь, так сказать, это он технически обосновал эту часть, но то, что касается, извините, 410 постановление о газоиспользующем оборудовании, у нас четко написано: любое газовое оборудование, будьте любезны, приток и вытяжку организуйте. Да. То есть приток и вытяжка, независимо от того, коаксиальный у нас дымоход или обычный дымоход, все равно она должна присутствовать. Правила и конструктивная особенность того или иного оборудования — это немножко разные вещи. Да, совершенно верно, чтобы вы понимали, что одно дело технические параметры топки, опять же рекомендации значит, фирмы-производителя, как нужно производить монтаж, но, как правило, солидные фирмы всегда дают сносочку, такой пишет, что, значит, согласно местного законодательства, да, то есть нужно учитывать, какое еще местное законодательство. Ну или в соответствии с нормами и правилами страны монтажа или да, там, где находится этот агрегат. Поэтому как бы вот мы хотели эту ремарочку сделать перед началом, так сказать, очередной нашей эпопеи.
Вот, потому что комментарий, я считаю, необходимый, да, то есть тем более дает специалист профильный, который непосредственно занимался. Я хочу вам ну, этим делом. Я вам хочу сразу сказать, то есть здесь ничего в этом плохого нет. Нельзя знать все в жизни и все уметь. То есть нужно всегда просто учиться. И мы, так сказать, решили именно специально показать о том, что значит, дополнительную какую-то информацию, да, мы будем всегда размещать, так сказать, и делиться с вами. Да, к слову говоря, этот комментарий, он был не на YouTube размещен, а в мессенджеры, поэтому, да, конечно же, пишите туда тоже, если вам сложно, например, комментарий давать в YouTube. Спасибо большое, что были с нами. До следующих выпусков. С вами был турбочист Алекс и просто турбочист Самодел Файл Витальевич. Пока. Пока.